Детская библиотека «Золотой ключик» присоединяется к третьей региональной акции «Областной день чтения». Михаил Дудин. Черемуха в окна и ветер. Черемуха в окна и ветер, и свежее солнце в стекло, и зайчики на парапете, и я в тугое крыло, и зелени яркие перья. Я утреннюю росу с веселых и тонких деревьев в ладонях тебе принесу. Мы с бурей поспорить умели, о нашей судьбе, о любви всю ночь рокотали и пели, и снова поют соловьи. Проснись, моя радость, недаром в нас чистое пламя горит, загаром, загаром, загаром нам щедрое солнце дарит. Деревья в зеленые пущи и море в лазоревой мгле, пройдем по росе по цветущей, по всей соловьиной земле.